Сейчас шаг за шагом мы рассмотрим, как эксплуатировать ваш камин Контура наилучшим образом. В инструкции по эксплуатации вы найдете необходимые советы и информацию. Наберите не больше 3 кг поленьев в диаметре 3-5 см. Если это ваша первая топка, используйте весы, чтобы определить количество топлива. Дров не должно быть слишком мало, и размер их не должен быть слишком крупным, иначе трудно достичь правильной рабочей температуры в печи. Горение будет медленным с обильным выделением сажи и вероятностью затухания огня. Термоизоляция камина выполнена из камня термотте, содержащего наибольшее количество воды, которое испаряется после первой топки. При первой топке горение может казаться медленным с образованием копоти на изоляционных плитах, но через пару часов после просушки плит это проходит. Более того, при горении из панели может выделяться запах от избыточного красителя и масла. Запах полностью исчезает после нескольких топок. Откройте дверцу. Заслонка подачи воздуха должна остаться полностью открытой во время разведения огня. Положите газетную бумагу или специализированный блок для разжига. Поленья положите штабелем друг на друга. При таком положении дров проще развести огонь и достичь наиболее оптимального горения. Если у вас дома механическая система вентиляции, рекомендуется перед разжигом открыть окно или дверь на улицу. Оставьте их открытыми на время разведения огня. Зажгите огонь и закройте дверцу, оставив зазор в пару сантиметров. Это нужно для притока кислорода во время разгорания огня. Огонь должен достаточно сильно разгореться, прежде чем можно закрыть дверцу. Дрова должны загореться и почернеть. Это может занять 10-20 минут в зависимости от работы дымохода. Отметьте для себя и запомните силу разгорания. Теперь можно закрыть дверцу. После закрытия дверцы огонь может немного сникнуть, но если языки пламени четкие и устойчивые, значит, вы все сделали правильно. Когда пламя спадет или почти исчезнет, пора добавить дров. Медленно и аккуратно откройте дверцу, чтобы дать возможность огню выровняться. Затем добавьте 2-3 полена. Размер поленьев должен быть около 7-9 см в диаметре. Закройте дверцу. Если дымоход камина 20 см в диаметре, то в процессе горения дверцу Контура можно оставить открытой. Следуйте этим инструкциям всякий раз при разведении огня, и вам гарантированы незабываемые моменты перед горящим камином.